верная жена, но не было детей. Молилась Господу она, явился ангел ей, и был обет ей Богом дан, что силача родит, и сын от рук филистимлян народ освободит. Вот предсказание сбылось, и сын-герой рожден. Не пить вина, не стричь волос не должен будет он. С годами сила в нем росла, Самсона побороть не мог никто и никогда. Избрал его Господь. Но на беду свою Самсон Далиду полюбил. Филистимлянкою пленен, он обо всем забыл. Далида, чтоб вождям помочь, подкуплена была. Расспросы, как настала ночь, о силе начала. Скажи мне, чем тебя связать, чтоб усмирить твой пыл? Да тетивами обмотать, Самсон проговорил. Взяла Далида тетивы, пока любимый спит. Самсона с ног до головы связала и кричит: филистимляне к нам идут схватить тебя, Самсон. Но вмиг от ненадежных пут освободился он. Ты говоришь, люблю тебя, но сердцем не со мной. В чем сила дивная твоя, возлюбленный? Открой. Измучен просьбами, забыл Самсон про Божий страх. Далиде тайну он открыл, вся сила в волосах. Его остригли, брезжит свет. Враги идут, Самсон вскочил, но прежней силы нет. Он схвачен, ослеплен. В плену Самсон в цепях пыли тяжелый круг крутил. А волосы меж тем росли, он набирался сил, чтоб жертву принести. На пир язычники велят Самсона привести. Наш лютый враг теперь слепец, пусть он потешит нас. Самсон подумал, наконец настал отмщения час. Ты укрепи меня, мой Бог, в последний раз молю, чтоб сразу отомстить я смог за слепоту мою. И встал Самсон меж двух столбов, вернулась мощь к рукам. Он сдвинул их, и рухнул кровь на головы врагам. Вот так погиб герой Самсон. Прошло немало лет, Израиль был освобожден, исполнился обет.